В эфире новости спорта. Здравствуйте. Российский дуэт в составе Карена Хачанова и Андрея Рублева одержал победу над хорватами Иваном Додигой и Николой Мектичем в матче Кубка Дэвиса. Соревнования проходят в Испании. Встреча продолжалась 1 час 33 минуты и завершилась со счетом 7-6, 6-4. Таким образом, россияне выиграли матч с испанцами с общим счетом 3-0. Ранее в одиночных встречах Карен Хачанов выиграл у Борны Чорича, а Данил Медведев оказался сильнее Борны Гои. Команда в следующем матче турнира россияне сыграют с испанцами. Встреча состоится сегодня. Футболисты сборной Италии одержали крупную победу над командой Армении в домашнем матче заключительного тура отборочного турнира чемпионата Европы 2020 года. Встреча завершилась со счетом 9-1. В составе победителей дубли оформили Чиро Иммобиле и Никола Дзаньола. По одному взятию ворот провели Никола Барьелла, Алессио Романьоли, Жоржиньо, Риккардо Орсолини и Федерико Кьеза. Единственный гол гостей забил Эдгар Бабаян. В турнирной таблице группы G итальянцы заняли первое место, набрав 30 очков из 30 возможных. Вторую путевку группы получила сборная Финляндии, финишировавшая второй, на ее счету 18 очков. А вот результаты других встреч игрового дня отборочного турнира. Сборная Ирландии и команда Дании сыграли в ничью. Швейцария одержала крупную победу на выезде над Гибралтаром 6-1. Испания на своем поле отправила 5 безответных мячей в ворота Румынии. Финляндия в гостях уступила Греции 2-1. Швеция в домашней игре со счетом 3-0 обыграла Фарерские острова. Норвегия одержала гостевую победу над Мальтой со счетом 2-1. И Лихтенштейн на домашней арене уступил Боснии и Герцеговине со счетом 3-0. Женская сборная России по керлингу со счетом 7-3 победила команду Чехии в матче 5-го тура группового этапа чемпионата Европы. Соревнования проходят в шведском Хельсингборге. Для россиянок эта победа стала 4-й на данном турнире. Ранее они обыграли сборные Эстонии, Германии и Дании, а также уступили команде Швейцарии. В матче 6-го тура российские керлингистки встретятся с представительницами Латвии. Встреча пройдет сегодня. Отмечу, что на этом турнире будут разыграны 7 путевок на чемпионат мира, который пройдет в Канаде в марте следующего года. Череповецкая «Северсталь» в овертайме выиграла у ЦСКА со счетом 2-1 в гостевом матче регулярного чемпионата континентальной хоккейной лиги. В составе победителей дублем отметился Дмитрий Марковин. У армейцев отличился Кирилл Капризов. Благодаря этой победе «Северсталь» прервала безвыигрышную серию в лиге, которая составила 11 матчей. В турнирной таблице западной конференции ЦСКА продолжает лидировать, имея в активе 40 очков. «Северсталь» идет на 10-й позиции, набрав 24 пункта. В следующем матче армейцы встретятся в гостях с подольским «Витязем», а «Северсталь» сыграет на выезде с Сочи. Обе встречи пройдут 20 ноября. Якутянка Алена Дмитриева в составе сборной России стала серебряной призеркой международного турнира по волейболу «Сидя». Соревнования прошли в Токио. В предварительной части турнира россиянки одержали по 2 победы над соперницами из Японии и Украины, а также дважды уступили представительницам США. В финале турнира россиянки вновь встретились с американками. Встреча завершилась со счетом 3-0 в пользу американской сборной. Бронзовые медали завоевала команда Японии, переигравшая в 3 партиях украинских спортсменок. Якутянка Юлия Аман завоевала золотую медаль на первенстве России по дзюдо среди юниорок до 21 года. Соревнования прошли в Красноярске. Студентка училища Олимпийского резерва имени Романа Дмитриева выступала в весовой категории до 70 килограммов. В финальной схватке Аман одержала победу над Элиной Саитовой из Ханты-Мансийского автономного округа. Таким образом, сборная команда Якутии завершила соревнования, имея в активе 2 золотые медали. Ранее награду высшей пробы завоевала Аина Моисеева, выступавшая в весовой категории до 48 килограммов. К этому часу это все спортивные новости. Мы продолжаем следить за событиями в жизни российского и мирового спорта.